Часто доводиться чути, що робити з дитиною, якщо вона її не слухняна, які методи впливу варто у такі хвилини використовувати, як батьки повинні вести себе, аби з одного боку не втратити авторитет, а з іншого не стати тиранами по відношенню до своїх дітей. На ці питання сьогодні шукатимемо відповіді разом з гостею нашої програми Лідією Дмитрівною. Нейкурс. Доброго ранку, Лідія Дмитрівна. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити знову в нашій студії. Хочемо розпочати нашу розмову з такого запитання. Е, мені здається, що дуже багато людей взагалі не задумуються над тим, що таке сімейне управління. Тому що. Ну ми просто живемо, як живемо, і будуємо взаємовідносини, як будуємо взагалі. Є такі якісь ну чи має бути якась така думка в людей, що от зараз треба визначитися, як ми маємо тут керувати, розпоряджатися от нашою сім'єю, нашими стосунками, чи це закладено в людину якось природньо? Я бы не сказала, что это от природы закладывается просто, но некоторые моменты могут передаваться генами. Но передается, если в отношении авторитета, то именно самое худшее передается по наследству, может быть, в генах, передается противостояние авторитетам. Вот если, это, это как по второй заповеди, знаете, вторая заповедь говорит, это до третьего и четвертого рода нарушение угу. э, в законе Божьем. Но вот это вот отрицание всех авторитетов на свете, чему учили многие поколения вот, прошлые, это передается по генам. И сегодня очень трудно доказать человеку, что нужно признавать какие-то авторитеты. Но если взять родительский авторитет, то, конечно, это по генам не передастся. Вот э, мой папа был авторитетным человеком, и я по генам уже становлюсь авторитетным человеком, или мои дети меня будут слушать. Это не получается. То-то требует все таки задумываться над тем, как да. буду эти отношения, чтобы не быть гарного авторитета. Он именно строится, формируется. Вот это слово формирование модели управления или формирование авторитета настоящего, это тяжелый и очень прекрасный, хорошо оплачиваемый труд. А для чего не авторитет? Батьки. Потому философские что... философские, Я философские в да. Это уже философия. Но все равно авторит... без авторитета мы прожить не можем. И вот интересный момент такой. Библия говорит так, и христианская психология тоже соглашается с этим, и во всех книгах это просматривается как золотая нить. Если человек не привык признавать высшего авторитета какого-либо, с этим человеком невозможно потом справиться. Ни государство не может справиться, ни семья, ни общество в целом. И вот Библия как раз и есть тот учебник, который учит и родителей, и детей, кого надо слушать, кто является для нас авторитетом. И самое главное, что сегодня хотелось бы о чем поговорить, и э, учитывая желание всех наших слушателей, как стать авторитетом для детей. И вот это самое первое условие, если у родителей есть высший авторитет. когда они это желание, эту способность преклоняться перед высшим авторитетом и уважать его. Mm -hmm. А як, кстати, авторитетом для своєї дитини? Я хочу до цього додати. Мені здається, що зараз, напевно, тут було б доречно говорити про те, яку систему управління мала б використовувати там батько чи мати для того, щоб бути правильним авторитетом для них. От багато вже по наближенням, наверное, і вчені, і психологи, вони заметили, що батьки, може бути, від незнання Может быть, от своих унаследованных от родителей методов управления они применяют разные методы. Можно взять любое слово, которое присуще поведению этой семьи, отца или матери, и они этим пытаются как-то утвердить свой авторитет. Это может быть и лесть, это mm -hmm. может быть держание на расстоянии, это может быть наказание. Это может быть э, любовь излишняя какая-то, излишняя защита этого ребенка. И всем этим родители пытаются утвердить свой авторитет. Но когда мы открываем Священное Писание, там говорится от, вот, о разных методиках влияния на детей и о их результатах. Собственно, это самый лучший метод преподавания. Если ты будешь вот так вести, тебе будут вот такие результаты. И поэтому, если мы все это вместе объединим в одну систему, как сказать, как исследовать систему влияния на детей, чтобы утвердить свой авторитет, то можно увидеть четыре таких направления. Первое ⁇ это авторитарные методы, то есть заставить, наказать, придавить деспотическими методами. Это будет тоже модель управления. Папа в принципе, и мама. Батьку тут такой же стоит, авторитетной особистостью, чем мама. Он думает, что он авторитет, но он для ребенка деспот, угу. и он так и воспринимается как деспот. И в начале в, на раннем периоде развития ребенок боится отца и он считает его самым лучшим и признанным авторитетом. И поэтому, когда заходит папа, мама десять раз сказала: Убери игрушки, ребенок совершенно ее не слушает. Мама в отчаянии что же случается? Угу. Почему? Она же его любит, она его кормит, она его одевает. Он ее совершенно не слушает. Заходы батька, и Только все заходим, Мама уменяется. сказала, папа приехал. И через минуту все игрушки убраны. Ну так сдается вот это и авторитет. Вот, а это авторитарность. Почему? Вот теперь вопрос ставится после этого: почему ребенок послушал папу, его его взгляда даже достаточно? Потому что он не потому что он любит и уважает папу, а потому что он его боится. Потому что папа применяет такие методики в своем управлении, что ребенок под страхом этим не, хочет, не, не желает быть наказанным. Он мгновенно все сделает, что надо. Ну, это означает, что батька там выгрустает за жизнь реминать, чего чи зыну, чикисичный машин. Да, что-то такое было. Или крик, или, или какое-то э, такое сильное воздействие, авторитарное. Собственно, здесь скроется секрет вот этого момента, каким образом папа это делает и хорошо ли это. Потому что сейчас, я думаю, все папы обрадовались. Вот так и надо делать, а что? Только посмотрел, и уже все сделано. Но дело в том, что когда мы входим в причины того, что ребенок испытывает в этот момент, то э, вот тут можно ответить таким образом. Ребенок понял в этот момент, что мнение его его какие-то переживания и его какие-то желания не учитываются никогда. Вот поэтому называется этот метод воспитания или управления авторитета своего авторитета, он называется авторитарным. Uh -huh. Потому что здесь не учитывается мнение другого человека. Там нет такого важного слова, как уважение. Лидия Матвеевна, ну я к батькам научиться правильно выховывать своих детей, чтобы быть не авторитарным, а материт авторитет. Я предлагаю для этого еще два посмотреть ложных uh -huh. ложных авторитетов. Да. Uh -huh. а, нет, ложные методы управления uh -huh. или ложные методики управления. Это равнодушие. Или люди называют это красивым словом демократический метод. Угу. То есть каждый делает, что хочет, никто никому не мешает. От те, о що ти говорив. Дякую, друзі, хочу нагадати вам: ви дивитеся програму «Ранок Надії. Сьогодні у нас в гостях Лідія Дмитрівна Нейкурс, а говоримо ми про методи батьківського управління. Якщо у вас є запитання з приводу нашої сьогоднішньої теми, обов'язково надсилайте їх на ту адресу, яку зараз бачите на своїх екранах, або ж телефонуйте за вказаними номерами телефонів. От, повертаючись до нашої розмови, зараз обов'язково ми продовжуємо і поговоримо про ці два методи. Но, от я слухаю, слухаю ці, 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 ну, ці всі думки. И проходит мне думка. Ну тоді що не варто використовувати от тих же самих методів, ти ж самої лазини чи ремінця. З другої сторони, я чую е, людей, наприклад, які вже в дорослому віці кажуть, о тато мене колись там наказував. Але я йому вдячний. Бо якби він так. мене не карав, то хто знає, що без мене виросло. І я тепер гублюся, бо чесно скажу вам, деколи і я брав лазину до своїх дітей для того, щоб їх навчити, бо ну скільки разів можна сказати? Сказав раз, пояснив, розказав, чому це не добре. А як воно не робить, ну скільки можна говорити? Тому тепер, теперь к тату пришел. В порядок. А, Лидия Дмитриевна, что же такие ложные авторитеты? Мы сказали, что это байдужисть, когда каждый делает все, что хочет. Еще один есть авторитет, которым родители пытаются привести семью в порядок и детей. Это э, такой разрешительный метод вседозволенности. Mm -hmm. Mm -hmm. То есть делай, что хочешь, все нормально будет. И даже если я понимаю, что это не так, я его не наказываю. Потому что как же, он будет кричать, он будет, это же, будет воспитываться какое то с чувством мира не надо наказывать детей. Это тоже ложный метод приобретения авторитетов. Потому что из этого маленького ребенка, который сегодня управляет родителями, вырастет большой деспот. Авторитарный человек. Но я хотела бы остановиться на том истинном методе, каким же образом из трех этих невозможно ничего взять для а ну, давайте воспитания. Давайте мы еще раз их сгадаем, э, авторитарный... чтобы все глядачи могли запомнить то, какими методами не можно выховывать своих детей. Это первый авторитарный метод. Метод вседозволенности и метод равнодушный или uh -huh. метод демократический. Каждый что хочет делать. А ну, хвилиночку еще про демократичный метод, потому что я вас перебил, вы так и не договорились. Как он проявляется? Он проявляется обычно в семье, где все очень заняты. То есть э, пошли все на работу, все в школу, дети пришли домой, родители не имеют возможности, времени, особенно и желания общаться со своими родителями. Они отдаляются друг от друга. Каждый отвечает за себя. Угу. Вот это есть равнодушный метод. Ей двоек... есть контроль, что цены этот все вседозволенности. Да, але... нет, почти нет контроля. Угу. Это почти бесконтрольно. В слове демократия, какой контроль? Там же нет контроля. Каждый думает то, что он хочет. Свобода, полная свобода мнений. Вот эта полная свобода мнений, она насаживается и вот насаждается в семьях. Ну, Но... мне уже теперь интересует, что это такой правильный метод, потому что мне кажется, что и нужно дозволять все дитині второй раз, и нужно брать лузину второй раз. Да, и, обязательно. Ну, мне кажется, что это должен быть какой-то симбиоз. Вот этих это методів. четвертый метод, о котором, или четвертая модель управления, и то, что подтверждается Библией, и то, так, как Бог воспитывает нас. Этот метод называется авторитетный от слова вот этого красивого слова ⁇ авторитет ⁇ И вот только есть методика, каким образом можно добиться, чтобы быть авторитетом. И есть для этого три ключевых слова. Три ключевых слова ⁇ это прекрасные слова, которые мы знаем. Первое ⁇ это слово ⁇ уважение ⁇ То есть любой ребенок, маленький или большой, является личностью. Каждая личность требует к себе уважения. Если мы разговариваем с трехлетней личностью, то мы должны понимать, что у него тоже в голове два полушария, и левое, и правое. И мы хотим, чтобы он понял нас. И чтобы он понимал, мы должны каким-то образом с ним поговорить. Так вот это первое, что должно быть в нашей методике. Подхода к действию с ребенком ⁇ это уважение. Если я уважаю личность, я никогда не буду на нее кричать. А вот я не видела таких женщин, которые недовольны на детей, и чтобы они не поднимали какую-то интонацию ненужную не в голосе своем. Или недовольство, или ярость, или гнев, или возбуждение какое-то. И мамы просто должны знать, все, кто употребляют этот метод интонации, неправильной интонации, возбуждают к размышлению правое полушарие ребенка. То есть он отвечает еще больше в 10 раз различными эмоциями и Он не, думает, а просто он не может. Он только откроет глаза и будет вам в глаза смотреть и ничего не понимать. И вы ничего не добьетесь от этого ребенка. А если вы его уважаете, то есть мы об этом, вот недавно говорили об этом. Сядь рядом с ребенком и спокойным голосом скажи ему, как ты видишь эту обстановку, которая вот сейчас надо исправить. Что-то ребенку нужно подсказать. Это первое. Значит, вот эти три, три слова я бы хотела, чтобы мы все запомнили. Первое – это уважение. Второе ⁇ это информация достаточная, которая нам э, необходима. И э, обязательно привести через информацию и уважение к диалогу. А если мы хотим, чтобы ребенок думал и говорил, принимал правильное решение, Нужно научить его логически мыслить. И как бы мы ни хотели, употребляя такие отрицательные эмоции, заставить человека думать, у нас этого не получится. Даже взрослого человека нельзя заставить подумать, Когда если вы на него так. кричите. Ну, у меня есть еще одно запитание. Я так думаю, що дивляться у нас багато глядачів, яким, ді, ну, дітям, яких вже там не по три роки чи по два роки, коли можна це все розпочинати. А є багато таких, в кого діти вже там 14 років, 15 років, і здається, що вже тепер щось поміняти, якщо ти використовував до цього часу неправильний метод управління, ну практично неможливо. Чи так це? Чи все ж таки можна щось поміняти можна. до першого? можно поменять. Я хочу дать надежду нашим зрителям и слушателям, что можно менять. Конечно, это вот теперь это будет трудная работа. Но первое, что родители должны знать – Взять вот эту христианскую литературу и точно знать всю информацию, не ту, которую мы коротко передаем по нашей передаче, а изучить ее. И вот я хочу показать вот такую книжечку, замечательная книга христианский дом в русском переводе. Или, например, такая же книга ⁇ Воспитание ⁇ или ⁇ Воспитание детей uh ⁇ -huh. Или ⁇ Возвание к молодежи ⁇,⁇ Весь к молодежи ⁇ То есть это то, что помогает человеку исправить ту кривизну, которая выросла без колышка. Колышек ⁇ это Иисус Христос и Библия. Но если этого не было, и мы видим последствия не очень хорошие. Первое, что должны сделать родители, ⁇ изучить ту информацию, которая нужна нам для воспитания детей. И родители увидели, они делали много ошибок. Конкретно, я всегда предлагаю на консультациях нашим родителям: сядьте рядом с ребенком и извинитесь перед ним, что вы его не наказывали вовремя, что вы ему разрешали или наоборот слишком ограничивали. То есть перед ребенком в 14 лет. Признайте свои ошибки. Это не будет потери авторитетов. Это будет наоборот. Родители будут видеть, каким образом они подняли свой авторитет у родителей. Но теперь расскажите ребенку, как будет дальше. Вот извини, теперь дальше будет вот так и так. А теперь применяйте те методы, которые надо. Вы знаете, в Библии описано много переживаний родителей. Я вот открыла сейчас переживания... Такого очень хорошего многодетного отца. Что он делал? Вроде бы отец ⁇ это авторитет, который неприкословен э, перед, перед э, детьми. И вот смотрите, Давид состарился, у него было много детей. И что у него было? Вот какой у него метод был подхода к родителям, воспитания детей? Отец же никогда не стеснял его вопросом, для чего ты это делаешь, сын мой? То есть ошибка была даже показана такого прекрасного человека, друга Божия, как названо в Библии, Давида, что он сделал такую ошибку. Это, это той метод седузрованности. Да, он, да он, он, он это разрешил. И что было? Вот он не спрашивал этого сына, а довел его до смерти. То есть сын погиб. Один, второй, третий сын погиб. Поэтому вот эта вот слабинка у Давида была. Почему? Он был занят очень. Он был царем. Он применил демократический метод. Вырастут как-нибудь. Вот они повырастали. Но были такие отцы, которые применяли, тоже отцы, именно отцы показаны в Библии, Илий, который вот этот разрешающий метод использовал. Он вообще ничего не говорил детям, он не обращал внимания, как они растут, угождал их, как только мог. Оба сына погибли. То есть вот эти ложные добывания авторитетов посредством неправильных методик, они приводят к гибели детей. А я би хотіла, щоб наші діти були всі живі, здорові і психічно нормальні. Щиро дякую за такі цікаві відповіді. Дякую вам. Що ж думаю, нам є нотів на задуматися, і саме головне, ми знаємо, куди далі рухатися у плані виховання наших дітей. Так, згідно Романе, ну що ж, друзі, батьківський авторитет це праця над собою, своїми звичками та своїм характером. Проте добра новина полягає в тому, що він може бути присутнім у кожній сім'ї, якщо цього прагнуть батьки. Уникайте утвердження. Помилкового авторитету, оскільки він не працює на розвиток гармонічної особистості вашої дитини. Нехай Господь пошле вам терпіння і мудрість у вихованні ваших дітей. Щиро дякую. Це гарно було сказано. Мені здається, що зараз варто було б звернутися до нашого Бога в молитві, аби він справді дарував нам сили, а не тільки мудрості втілити це все в життя. Лідія Дмитрівна, я запрошу вас звернутися до Бога в молитві. Дорогой наш Отец Небесный, мы так благодарны Тебе, что Ты позволил нам открыть сегодня такую прекрасную тему ⁇ как стать авторитетом для наших детей ⁇ Господи, Ты видишь и наших детей. Ты видишь многих ошибки которые были допущены родителям родителями мы просим также господи пошли нам мудрость в каждую семью чтобы не только родители были авторитетом для наших детей но чтобы ты дорогой отец небесный и твое священное слово стало главным источником добывания или воспитания авторитетов у наших детей благослови господи все семьи которые слушают сегодня которые не имеют такой возможности но они могут соединившись с тобой в молитве получить благословение в процессе воспитания деток. Во имя Иисуса Христа просим. Аминь. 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 Ну что ж, дякую вам очень за порады. Думаю, що ми не раз ще з вами зустрінемося в цій студії, адже тем про сімейні взаємовідносини є просто безліч. І ми маємо велику потребу в тому, аби ну мінятися до кращого. Щиро дякуємо за те, що були так. разом з нами. Дорогі друзі! А ми прощаємося з вами. Бажаємо вам гарного дня та бережіть тих, хто поруч з вами. Нехай Бог дарує мудрості. Сили, сили сьогодні вам прийняті кожного рішення. До зустрічі завтра До завтра.